Всем привет, друзья, на связи Миша Чейз. В этом видеоролике мы с вами, как обычно, досконально разбираем охреневший индикатор Bollinger-Bands, или его еще называют волны Боллинджера. Прежде чем я, как обычно, включу торговлю, которая протекала несколько минут назад, все это, как всегда, вы можете посмотреть по часикам. Буквально минут, может, 15 прошло, я быстренько чайку тяпнул внизу, но не об этом, ладно. Короче, смотрите, я решил делать какую фишку. Я не снимал в понедельник бабки, потому что я решил немножко увеличить торговый оборот. Теперь буду оставлять на балансе десятку, буду увеличивать сумму сделок, количество сделок и тем самым увеличивать свой торговый оборот. Об этом будет отдельный видеоролик. В этом видосе мы с вами трещим, базарим за Bollinger-Bands. Сначала смотрим торговлю. Потом на скринах отдельно о каждом торговом моменте я расскажу. Затем я расскажу о настройках, которые я использую. Затем я расскажу в целом, как использую данный индикатор. Поэтому должно быть интересно. И напоминаю, что внизу есть промокод плюс 50% к депозиту. Он действует для всех жителей нашей земли. Где, когда, в каком веке, в каком году, до нашей эры. Или вы человек с будущего. В общем, любой может его использовать. Погнали смотреть ролик и разбираться в торговых ситуациях. И немножечко расскажу о своих индивидуальных настройках. Короче, индикатор Bollinger-Bands подрубается вот здесь. Выбирайте, вот видите его, вот этот вот Bollinger-Bands. Этот тоже разберем, все индикаторы. Выбираем, залетаем в активные, давайте пробежимся по настроечкам. Период. Что такое период? В каждом видеоролике, где мы с вами разбираем индикатор, я поясняю за эту штуку. Не просто, что ну здесь выставляете пятеру и вполне достаточно, нормально. А нет, я всегда говорю о том, что период и значение, которое мы здесь выставляем, это значение, что оно означает? То есть торгуете вы на свечном графике, на барах. Вот тот период, который вы выставляете, это в принципе, по сути, количество тех самых баров, свечек, которые берется в учет. Потом подключается та формула, которую нам замутил великий Джон Боллинджер. Вы уже поняли, да, что Боллинджер это фамилия того человека. Спасибо ему большое. Мои сделочки сегодня на ура залетели. Который замутил вот этот чудо-индикатор. Это было в начале 80-х, но не будем залетать в эти дебри. Конечно, дань уважения мы даем этим людям, но нам важно, чтобы эта штука давала нам хороший результат и бабки. Поэтому говорим о настройках. В общем, этот период и число, которое вы здесь назначаете, это число, количество баров свечек, которое берется в учет, анализируется и дается нам какой-то прогноз. Уже выстраиваются вот эти самые волны. Отклонение — это такая штука, которая немножечко расширяет наши границы. Минимальное значение здесь единица. Я выставляю 1.46, 1.50. Вот обратите внимание, я сейчас увеличиваю, видите, волны, они двигаются, они расширяются. Вот так вот я делаю. Вот, в принципе, и мои настройки. Вот так, оп, сохраняем. Там еще есть, конечно, вид.
можете переключиться сюда, можете тут цвет этой всякой канители поменять, но в принципе это все фигня, дело творческое. Короче, еще важный момент, чуть было не забыл сказать, на каком таймфрейме эти настройки, которые я показал, очень круто работают. M3, то есть выбираем свечной график, здесь есть M1, M2, M3, бомба. Бомба. На M1 Bollinger это холостые выстрелы. Холостые выстрелы, они нам нахрен не сдались. Поэтому топаем сюда и начинаем анализировать. Значит, берем вот эту фиговину, чуть-чуть ее поменьше сделаем и начинаем ты скотина. И начинаем разбираться. Так, все по уму сделано. Вообще, по сути, что лично для меня, опять же, то, что мы разбираем, это не взято где-то с интернета, просто подглядел, я там что-то намутил, нет. Это то, как использую я. И еще раз напоминаю ребятам, которые говорят, что, спрашивают, ты сам торгуешь этими штуками или просто обзорчики делаешь. Я показываю те, на которых я торгую, и всегда непосредственно индикатор, который мы разбираем, я показываю на реальной торговле. Поэтому давайте сразу к делу. Вот эти две полосы, вот эти наши великолепные полосочки, когда они двигаются ровно, сейчас мы разбираем именно торговые ситуации, которые у меня были. Потом я еще расскажу вероятные торговые ситуации, которых сегодня, к сожалению, не было, но в дальнейшем мы еще такие видосики будем делать, разбираться, и они будут попадаться, мы их будем разбирать. Вот эти две полосочки, это офигенный момент, когда у нас выравниваются вот эти линии. То есть мы с вами торговали на обычном свечном графике, да, без, чешется рука, без индикаторов. И когда появляется вот такое ровное движение, то есть тот самый коридор, вот эти линии Боллинджера, они нам круто эту фишку показывают. То есть, когда у нас идет движение, и мы видим, что волны ровные, вот видите, средняя линия, не идеально ровная, но нету определенного вектора движения. Допустим, вот здесь вы прекрасно видите, да, что у нас движуха вниз идет. Вот. Поэтому здесь, когда у нас свечка проваливается вниз, мы можем рискнуть открыться в противоположную сторону, но она может и выйти за пределы вот этой границы. Это тоже одна из торговых ситуаций, мы о ней поговорим чуть позже. Но самые мои любимые моменты, когда эти линии выравниваются и начинается вот этот движ свечек. Касание сюда, я открываюсь в противоположную сторону, но при этом я обращаю внимание еще раз, и ваше внимание обращаю на эту штуку, что эти линии должны быть ровные. И тогда просто это уровни сопротивления поддержки, но без формирования тех самых уровней сопротивления поддержки. То есть уровень сопротивления поддержки как у нас выявляется? У нас должно быть хотя бы 3 касания. Сейчас вот здесь отдельно, другим цветом я начну свое художество. Условно, вот у нас, значит, верхний уровень, нижний уровень. Это уровень поддержки, это уровень сопротивления. У нас идет линейный график, он может быть свечным. Пофигу, я думаю, вы понимаете, да? Вот так он шмаляет. Нам нужно, значит, если торговать по уровням сопротивления поддержки, нам важны 3 точки. Вот первая точка пошла, второе касание, третье. И уже после этого, когда у нас график начинает свое движение, касается вот этого уровня сопротивления, мы начинаем открываться в противоположную сторону. И вот в таком ключе. Здесь открываемся на понижение, график идет сюда, здесь отталкивается, мы здесь открываем на повышение. Вот так мы делаем. Но при использовании Bollinger Bands можно не дожидаться вот этих самых касаний. Вот этот коридор, он выстраивается с помощью вот этих самых линий, с помощью внутреннего расчета. Я так использую. И эта штука работает, по видосу вы поняли. И уже вот здесь я открываюсь в противоположку, доходит сюда, вижу, что линии ровные, продолжают свое движение. У меня свечка начинает обратно проваливаться сюда. Я здесь бомблю, значит, дожидаюсь, точнее, вот касание вот этой нижней линии, бомблю наверх, здесь вниз, вверх, вниз, вверх. В таком ключе, пока у меня не появляется какое-то определенное направление. Вот первая торговая ситуация. То бишь, увидели ровные линии, график пошел. Понятно. Понятное дело, что не всегда все будет залетать, и у меня не все так круто залетает, будут холостые, но по соотношению сделок эта штука будет выводить вас в плюс. Второй момент, друзья, ровно такой же, как у нас был. Так, изменить, создать, рисование. Тыкаем сюда, выбираем вот эту хреноту, значит, сделаем чуть вот так, оставим беленьким.
Здесь я открылся на повышение чуть-чуть, я поздновато залетел, но смею предположить, что в этот момент, когда у нас свечка находилась вот здесь, у нас еще не сформировались вот такие ровные линии, поэтому нам было бы сложно судить, в какую сторону пойдет график. Но у нас начинается формирование вот этих линий. Даже чаще всего, когда вот такое происходит, мы обращаем внимание еще вот на такой момент, что у нас был тренд на повышение. И это, вот эта часть графика, вот она, это не что иное, как просто маленький провал, скачок, после которого, скорее всего, тренд выравнивается. То есть, когда у нас есть трендец, у нас какие варианты событий после того, как у нас после тренда появляются вот такие красные свечки? Вариант такой, либо у нас вырисовывается коридор, о котором мы чуть выше поговорили, либо продолжается движение наверх. Либо после этого коридора меняется направление движения и цена начинает идти вниз. То есть рисуется новый тренд в другую сторону. Редко, очень редко я вижу, это бывает, когда прямо жесткие скачки, когда цена вот так вот меняет свое направление. Нет, так не бывает, поэтому мы обращаем внимание вот на эти ситуации. В целом, я сделаю на этой неделе видеоролик про технический анализ. Зная все фишки теханализа, свечные формации, фигуры там, все прочее, используя индикаторы в совокупе вот с этими штуками, вы будете вообще круто все делать. Потому что можно на сухую использовать индикатор, не обращая внимания там на прошедший путь графика, который может очень многое нам сказать и подсказать. Согласны со мной, братва? Если да, лайкосик. На той ситуации, думаю, все понятно. И вот в продолжении той же ситуации, опять мы залетаем вот в эту фигню, набираем рисовать, вот туда-сюда. Вот это, эй, сюда иди, говорю тебе. Вот так вот делаем. Случайно точку там махнул. В общем, у нас после этого, как я вам и говорил, здесь я открылся спокойно на повышение. Эта сделка тоже залетела. Я уже, в принципе, эту ситуацию вам обрисовал и описал. Потому что здесь варианты событий только такие. Ну и еще одна сделка, которая была, она идентична с первой. Поэтому там мы останавливаться не будем. Сейчас я рекомендую нам дружно с вами перейти сюда и еще поговорить о некоторых, точнее, торговых ситуациях. Сейчас я найду красивые моментики, которые хочу вам рассказать. Вот она красота. Смотрите, момент, когда у нас будет, ну я это называю ценовым провалом, можете называть это скачком, вообще похрен, что как называется, главное, чтобы всем было понятно, о чем я тут толкую. Смотрите, когда у нас начинается узкий коридор, видите, у нас канал, вот этот линии Боллинджера, этот канал, он сужается. После такого, чаще всего, волатильность у нас немножко подскакивает. У нас начинается резкое движение в том или ином направлении. Как мы это должны понять? Когда у нас вот прет цена, видите, у нас здесь там какой-то незначительный трендец был. Ну как незначительный? Нормальный трендец. Мы не как обычно на М1 сейчас, напоминаю, а на М3. Вот он, смотрите, красава коридорчик. Вот здесь можно было бы рубить и рубить бесконечно бабки. Вот эти касания ждем, поливаем в обратную, потому что у нас, в принципе, здесь четкого направления. Вот здесь, ну тут были изгибы, но тем не менее, четкого направления не было. И когда в такой момент коридор максимально приобретает свою узкую форму, мы должны стопнуть и подождать, в каком направлении у нас начинается движение. Об этом нам также подскажут волны. Они как бы, знаете, вот идет коридор, и здесь такая широкая линия рисуется вот так вот. Вот она, видите? Вот здесь и вот здесь. И тогда у нас уже начинается трендовое движение. То есть есть флэт, есть тренд, всегда как бы последовательность она такая, поэтому этот момент тоже можно брать как торговую ситуацию, на которой можно рубить бабло. Вот, смотрите, допустим, вот здесь. Там резкий скачок был, здесь плавный, аккуратный тренд. Вот такие моменты вообще просто конфетка. Потому что когда резко цена, она после вот такого движения со своего узкого ценового диапазона выскакивает, это может привести к тому, что резко цена уходит, допустим, вниз. После таких моментов мы с вами говорили, что существуют отскоки, что цена отскакивает и начинается движение в обратную сторону. То есть цена провалилась вниз, потом чуть-чуть двигается вверх, потом корректируется и начинает уже в каком-то определенном направлении. Это все крутые темы на отскоках делать бабки, но рисковые. Вот эти моменты, они сказочно охрененные, потому что
вы уже знаете, что когда у нас узкий коридор вот здесь есть, после этого нас ждет что? Правильно, братва, трындец. Трындец в смысле тренд, а не трындец нашему с вами депу. Поэтому, вот видите, здесь узкий коридор, все, расширяются вот эти наши линии, определяется движение, направление тренда. И он все спокойно шмаляет, определяйте время сделки, начинайте бомбить. Я, анализируя трехминутный график, бомблю на минутки. Вот, пожалуйста, тут тоже, видите, узкий. То есть здесь нужно обращать внимание не на то, как двигается, да, наш график. То есть, видите, где-то он ровный коридор выстраивает, где-то, как здесь волнами, мы здесь смотрим на ширину вот этого вот коридорчика. Если мы видим, что он узкий, стопудово, 1,000,000%, я ручаюсь за этот базар, гарантированно начинается какое-то движение в том или ином направлении. Вот два основных момента, которые я использую. Либо в этом коридоре я бомблю, либо вот такие моменты. К сожалению, вот прям таких моментов, ну, один был у нас, где я открыл сделку. Но прямо ярких таких моментов, где появляется тренд, не было. Поэтому в следующем видеоролике на этой неделе я еще порыскаю, поторгую с помощью данного индикатора, найду такие моменты, специально буду искать, на них открываться, и вы зацените, что тут происходит. И как всегда, не знаю, понравилась ли вам такая штука, что мы сначала вот так анализируем. Кстати, вот здесь тоже обратите внимание, да, сузился канал, пошло направление. Ладно. Надеюсь, вам понравилось, что мы вот сначала вот так я показываю, рассказываю и опять же торгую, но затем я еще решил отдельно по каждому индикатору делать такой ролик, где просто без объяснений, чтобы не затягивать время, и так видосы длинные получаются в последнее время. Но и просмотров достаточно набирают, спасибо вам за это большое. Короче, мы будем делать отдельно торговля. Просто вот я залетел, побомбил сделочки, там сделок 10. Понятно, я сумму сделок буду уменьшать, потому что у меня все-таки есть торговый план, о котором я расскажу. Я тут немножко подувеличил все это дело. Ну, в общем, вот такие пироги касательно Боллинджера. Такие настройки использую я. Вы рассказывайте в комментах, как вы используете ли. В дальнейшем у нас еще будут видосы Боллинджер в совокупности с другими хорошими индиками. Короче, что я вам рассказываю, все будет, братва. Напоминаю, внизу есть промокод действующий, его могут использовать все, плюс 50% к депу. Там ссылочка на сайт Покета, на скачивание приложухи. Всем пока, удачи, обязательно торговли в плюс.